Патрулюючи увагу полицейских привернув автомобиль марки Nissan Patrol. Який, рухаючись по вулиці Східній, здійснив, змінив напрямок руху, не включивши відповідний показчик поворот, даний транспортний засіб був зупинений працівниками патрульної поліції. Відповідно, з огляду на обставини вчиненого правопорушення було винесено відповідне рішення складені відповідні адміністративні матеріали за порушення право Ми, як воїни. Бойцы батальона Айдар Занимаемся Призываем Обратить внимание Властей на незаконный Выдобуток песка в нашей области Который происходит под патронатом Некого гражданина Михаила Пухтаевича Который в селе Встрижевке Организовал себе карьер Как только мы начали останавливать машины Заполненные песком С незаконной добычей Бороться с незаконной добычей песка начались вот такие вот трудности. Ездят за нами журналисты ССК канала, которые тоже э, содержатся за деньги Михаила Пухтаевича, который выдобывает он в песке стрижики, незаконно ворует и содержит телеканал. Ездят за нами, вызывают полицию, где поворот не включил, где тут. -то. То есть это такие своего рода репрессии властей, задействованы здесь полиция, правоохранительные органы на самых высоких уровнях, рухавшись прямо в сторону латутина вот ехал сюда к электрику поворот не работает увидел яму яма огромная как бы побить колеса мне же их никто не будет ремонтировать я ее объехал и поехал прямо полиция говорит что не включил поворот ну, поспорили то что я же не менял направление движения я объехал яму и поехал дальше прямо потому не включил поворот сложили протокол выписали вот протокол 400 400 с чем-то, с лишним гривен за то, что не включили поворот. 425 гривен За то, что не включил поворот, объезжая наши ямы. Как бы... А то, что полиция выполняет чистой воды заказ Пухтаевича, то это, как бы, думаю, понятно ну, все. А... Автомобиль был приобретен в 14 году, когда шла война, как бы этот автомобиль прошел все АТО. Ездил он как бы находился на номерах воинской части В0624. Это часть батальона Айдар. Позже в 2015 году батальон Айдар В06 номер части В0624 была переименована в 2950, как бы. Ну и по сути, а номера как бы остались. По таможне она чистая въехала, она официально не могут понять, что им делать. Вызывать ВСП или вызывать... Приехала таможня, они говорят, что Панама, она чистая. Я говорю, ну давайте вызовем еще ВСП. Задаем простой вопрос, а что вы нас кошмарите? Они говорят, вот отрабатываем машины с иностранными номерами. Так вот, сколько проехало машин с иностранными номерами, никого не остановили. Занимаются только нами. Ну, Номера нормально. законные, все законно. Ну, не включил поворот. Я не считаю, что я нарушил эти правила по той Там была яма, я ее просто объехал.